Замер компрессии двигателя автомобиля Volkswagen Passat B7 2012 года. Объем двигателя 2 литра, 16 клапанов, турбодизель. Буквенное обозначение CFFB. Пробег 141 511 миль. Первый цилиндр. Компрессия в первом цилиндре 20 килограмм. Второй цилиндр. Компрессия во втором цилиндре 20 килограмм. Третий цилиндр. Компрессия в третьем цилиндре 22 килограмма. Четвертый цилиндр. Компрессия в четвертом цилиндре 20 килограмм. Замер окончен.